Всем привет, друзья! У нас новое интервью на канале Комилов. И сегодня тема, которая интересует абсолютно всех людей на этой планете – финансы. У нас в гостях Ирина Автухова, специалист по финансовой грамотности, потрясающая женщина. И сегодня мы будем говорить про деньги. Как вы вообще пришли к фондовому рынку, когда это произошло, после каких событий? Вы знаете, вот я как истинная нимка, я всегда умела откладывать. Да? Ну, это было у меня в крови. И очень долгое время альтернативы банковским вкладам я не видела. Вот, и пользовалась только этим. И сказать, ну вот если честно, положа руку на сердце, то мною двигал страх. У меня был страх остаться в немощной старости с единственным источником дохода в виде пенсии. А, Для этого были причины, я потом их нашла, но тем не менее. Я уже поняла, что в моей жизни страх очень часто играл положительную роль. То есть я в него шла и выходила благодаря этому на какой-то новый уровень. В данном случае то же самое со мной случилось. То есть когда вклады стали приносить уже просто смешные какие-то доходы, я искала варианты. Когда я впервые услышала о фондовом рынке, у меня такая была реакция, ну, уже не в моем возрасте, да, подумала я. Пришла на этот фондовый рынок, но я человек очень системный, и просто открытие брокерского счета, когда ты смотришь, видишь много цифр, много букв, но не понимаешь, как выбирать, мне этого было недостаточно, естественно, я пошла учиться. Весь 21 год был посвящен тому, что я прошла один за другим курсы, такие серьезные, большие, длительные. Училась инвестировать на российском фондовом рынке в иностранной валюте. И в конечном итоге все закончилось тем, что я сформулировала свою финансовую цель, определила ее. Я сформировала себе инвестиционный портфель, стала покупать бумаги. Вот 21 год был первый год, полный год, в котором я инвестировала, и были результаты, да, которые меня вдохновили. Вот по итогам первого года инвестирования мой пассивный доход составил 40 тысяч рублей в месяц. Меня это точно вдохновляло. А почему? Потому что когда я только приступала к этому делу и формировала свою финансовую цель, а, честно скажу, что моя была мечта, ну хотя бы 25 тысяч рублей в месяц, ну типа вот вторая, что пенсия была, потому что очень страшно было уйти вот в это. В моем понимании жить на пенсию – это вот, ну как, провалиться в нищету. А, так вот, я пришла к этой цифре. На самом деле она у меня, конечно, гораздо выше. То есть тот мой план, который я сама для себя поставила. Я определила сроки своей цели. 10 лет – это был 21 год. То есть 2 года уже прошло. Я по направлению к своему капиталу. А я проходила курсы у Ирины Автуховой сначала по финансовой грамотности, потом по азам инвестирования. Что дают эти курсы? Ну, во-первых, она очень просто, очень доступно объясняет. Вроде бы на первый взгляд такие сложные вещи. При этом, что немаловажно, она дает очень много примеров из своей собственной практики. Она не боится рассказать о своих ошибках, что очень ценно для обучающихся, когда ты понимаешь, что человек, который уже прошел это, и он где-то ошибся, где-то споткнулся, и не боится об этом сказать, уже понимаешь, что это действительно практик. Она дает, знаете, она дает такое чувство уверенности, да, что ты тоже можешь. Что финансовое инвестирование это не только для молодых, да, но и для тех, кто уже достаточно пожил, возможно, имеет какие-то накопления, возможно, не имеет, но хочет их получить даже за такой вроде бы, ну, не продолжительный, как бы оставшийся, да, жизненный путь. Ну, я считаю, что эти курсы мне, например, дали самое главное – это уверенность, мотивацию, что этим можно заниматься и надо заниматься всем. Вы даже учите пенсионеров зарабатывать пассивно вторую пенсию. 20-25, да, 40 тысяч рублей на фондовом рынке. Расскажите вообще, что это такое фондовый рынок, с чем его едят, кто там, что? Мгм. Ну, в этом случае, наверное, стоит немножко определить понятие, потому что нас будет слушать разная аудитория. Скажу следующее. То есть биржа – это
Ну, такая площадка, торговая площадка, на которой торгуют, люди обмениваются, так скажем, да, совершают сделки деньгами, ценными бумагами, какими-то драгоценными металлами. Товарная биржа существует. И вот часть этой биржи, можно даже сравнить биржу, знаете, вот есть овощной рынок, только там торгуют овощами. На бирже торгуют, я вот уже вам обозначила, какие товары. Часть биржи – это фондовый рынок. Почему нас интересует именно фондовый рынок? Потому что именно там продают инструменты для частного инвестора. Акции, облигации, фонды – это то, что интересует физические лица, да, физических лиц. Вот. А чтобы попасть на биржу, вы не можете, вот как я, как физическое лицо, как частный инвестор, я просто не могу прийти и открыть там счет. Мне нужен посредник в виде брокера. Брокер – это юридическое лицо, у него есть обязательно лицензия Центрального банка на этот вид деятельности. Он работает по правилам биржи, и именно он дает нам допуск к фондовому рынку. Именно у брокера мы откроем с вами брокерский счет, заведем туда деньги, и именно с этого счета мы будем приобретать, продавать и так далее какие-то активы. Вот расскажите, как это работает. То есть ты вкладываешь деньги, сколько нужно денег для того, чтобы зайти в этот фондовый рынок? Вот сейчас я могу развенчать миф, который так витает. Я очень часто слышу от людей такое мнение, что для того, чтобы начать инвестировать, нужны огромные суммы. Это далеко не так. То есть начинать можно совершенно посильных, незначительных сумм. Могу назвать буквально несколько цифр. Вот я думаю, что все знают нашу голубую фишку «Газпром». А акция «Газпрома» на сегодняшний день торгуется порядка 170 рублей за штуку. Ну, думаю, каждый может позволить, да? Облигация, одна облигация, ее номинал – это 1000 рублей. То есть начинать можно совершенно с незначительных сумм, но надо понимать, что, купив одну облигацию за 1000 рублей, ты за год миллион не сделаешь, это точно, а за 30 лет сделаешь, и причем даже больше. Так работает сложный процент. И вот эту вот магию сложного процента, который здорово работает на длинных дистанциях, надо обязательно использовать в своей жизни, да? Наращивать таким образом капитал, который будет приносить вам пассивный доход. У меня просто, знаете, вопрос такой возникает. Мне кажется, в России, такие, знаете, были дефолты и все что угодно, и как будто бы планировать у нас в стране – это очень опасное дело, особенно на 30 лет. Свет, трудно ведь с тобой не согласиться. Я думаю, что каждый взрослый человек может вспомнить истории своей семьи, да, это и ваучеры, и там облигации, которые потом были как фантики мы использовали. И я, например, помню историю, когда мы страховали свою дочь в 1 классе на солидную сумму, да, чтобы она там к 10-му, к окончанию школы получила какую-то приличную выплату. Случилась деноминация, и это превратилось просто в пшик. Конечно, инвестирование в нашей стране и вообще вот финансовые какие-то такие вот вещи – это такой увлекательная история, так назовем мягко. Но всегда есть возможность искать те инструменты, которые будут защищать ваши сбережения от инфляции, по возможности приумножать их. Вот я уже говорила о сложном проценте. Таким образом, находить такую вот свою дорожку по направлению к своему капиталу. Каждый человек может научиться также инвестировать и получать пассивные деньги. Свет, я в этом абсолютно убеждена, просто потому что если ты взрослый, адекватный, то есть все можно освоить. Я абсолютно убеждена в том, опять повторяю слово «абсолютно», что слона тоже можно съесть, только надо его есть по частям. Согласись, да? И здесь такая же самая история. То есть не боги горшки обжигают. Если у тебя есть такое желание, если у тебя есть такая цель, почему нет? Брокерское приложение, которое устанавливается на мобильный телефон, им пользоваться не сложнее, чем приложением банковским, которым пользуется практически каждый, наверное, да? Человек, даже взрослые люди, уже очень взрослые люди. Единственное, что надо уметь либо учиться этому, уметь выбирать для себя активы, либо, разумеется, платить тому человеку, кто может это делать за тебя, да?
Сейчас работают у нас только российские фондовые рынки, на иностранных люди не могут пока держать какие-то акции, облигации. Нет, почему? Ам, э, у людей до сих пор есть. Это очень такие вот сложные теперь пути. Люди по-прежнему могут открывать счета у иностранных брокеров. Проблема больше, как свои деньги из России туда отправить. То есть это достаточно дорогое удовольствие, нужны большие суммы денег. Вот там действительно нужны большие суммы, потому что 1000 рублей, даже $1000, тысячей долларов ты не обойдешься. Вот. А у меня, например, история такова, что я уже в 2021 году приобрела статус квалифицированного инвестора. Он позволял мне еще в 2021 году покупать иностранные активы. Когда я говорила о фондовом рынке, я не сказала о том, что в нашей стране есть Московская биржа, это самая крупная, и Санкт-Петербургская. Вот на Санкт-Петербургской бирже можно покупать иностранные ценные бумаги, что я и делала все это время. То есть у квалифицированного инвестора есть возможность покупать иностранные активы и у нас. Но в связи с тем, что произошло у нас в прошлом году, это теперь инфраструктурные риски, потому что приобретение этих бумаг происходит через недружественные структуры, так скажем. 2021 год, я вам уже говорила, что он так закончился для меня весьма благостным. Я считала себя практически гениальным инвестором, да. То есть за первый год инвестирования я вышла на пассивный доход 40 тысяч рублей в месяц. Причем в данный пассивный доход я считаю исключительно дивиденды и купоны. То есть это тот доход, который приносит тебе та ценная бумага, которую ты купил. Больше ничего. Но случился 22 год, случилось 24 февраля. В один день наш фондовый рынок, Московская биржа, сложился практически вдвое. То есть ты видишь в своем брокерском приложении на телефоне, как стремительно уменьшаются в цене купленные активы. Скажу, что это очень непросто психологически, да. Несмотря на то, что мы в том числе на курсах проходили такие вещи, как себя вести во время кризиса, да, что такое реинвестирование, что такое ребалансировка твоего портфеля, как реагировать на ситуацию, когда происходят какие-то кризисные просадки в цене. Когда ты переживаешь это впервые, это так, в общем-то, по-особенному и, наверное, надолго врежется в мою память. Западные страны стали накладывать на нас санкции, да, европейские, Америка. То есть тот брокер, в котором находились все мои сбережения, попал под санкции. Значит, все ценные бумаги, которые у него хранились, стали переводить другому брокеру. Такая процедура повторялась неоднократно. Это тоже такое очень волнительное действие. 28 февраля биржа вообще закрылась. То есть в течение месяца она не работала. То есть ты даже не видишь, что происходит с твоими деньгами, а когда у тебя на счете лежит, и не 100 тысяч, да, а значительно больше, это действительно волнительно. Я могу сказать, что переживательно было точно и нервно. Кроме того, какие последствия я еще имею? Все иностранные активы, не все, большая часть иностранных активов, которые я купила в тот период, на сегодняшний день заморожены. То есть я их вижу на счете, я вижу, как меняется их цена, но продать я их не могу. Докупить новые могу, продать не могу. То есть надо понимать, что фондовый рынок и риски – это, конечно, очень близко. Это всегда рядом. Причем чем выше доходность инструмента какого-то, тем больше риск. Мы, например, можем говорить о том, что когда человек вкладывает деньги, приносит в банк и оформляет вклад, эти вклады застрахованы до суммы 1 400 000. На фондовом рынке такой страховки нет. То есть ты рискуешь своими деньгами в полной мере. Каждый раз, когда ты принимаешь решение купить что-то, да, какой-то актив, ты принимаешь полностью риск на себя. Чем больше доходность, которую тебе дает твой актив, тем больше риск ты берешь на себя. Это надо отдавать себе отчет. И кстати, своим студентам на курсе «Азы инвестирования» я обязательно рассказываю о том, как работает рынок, как работают инструменты, какие инструменты предпочтительны в том или ином случае.
В декабре прошлого года на площадке Комреспубликанской академии государственной службы управления проводился финансово-семейный фестиваль. Это масштабное мероприятие развлекательно-образовательного характера, которое объединяет множество локаций. И для организации работы одной из локаций нам требовалось найти модератора. Причем этот человек должен был соответствовать ряду критериев. Ну, во-первых, это должен быть тот человек, который имеет достаточно высокий уровень финансовой культуры, понимает ее ценности и насколько это важно для каждого из нас. Во-вторых, это должен быть человек, который уже окунулся в мир финансовых знаний, понимает его непростой язык и может достаточно легко, в свободной форме транслировать эти знания от экспертов к аудитории и обратно. Ну и в-третьих, это, конечно, человек доброй воли, поскольку большинство мероприятий, проводимых региональным центром повышения финансовой грамотности в Республике Коми, даже не большинство, а все мероприятия, они проводятся на безвозмездной основе. Ну и, конечно, Ирина, она справилась с этой ролью на отлично, я бы даже сказала, блестяще. Тут интересно спросить, а какая ситуация на сегодняшний день? Это все так же рисково. То есть вот люди сейчас, они услышат это, а может быть, у них будет страх. Так, пока вот все не закончится, тогда я не буду в это играть. Ну вот смотрите, что произошло с нашим фондовым рынком. Когда это случилось в феврале прошлого года, я сказала, что в один день он у нас рухнул на 50%. С начала только этого года он восстановился на 40%. С учетом того, что я думаю, что все примерно это понимают, чувствуют, слышат, да, из всех средств массовой информации. Мы закрываемся, нас закрывают, мы закрываемся от недружественных стран, как теперь это принято говорить. Мы концентрируемся на своем внутреннем рынке, и перспективы у него есть однозначно. Я могу приводить еще не один аргумент в пользу того, что у нашего фондового рынка однозначно есть перспективы, очень немалые. Вот в этом нисколько не сомневаюсь. И еще надо понимать, что кризис – это всегда возможность. Вот когда еще Баффет говорил, да, о том, что покупать надо тогда, когда льется кровь. Эта фраза может быть жесткая, но именно тогда можно купить дешевые активы, да, которые однозначно, когда ситуация устаканится, они подрастут. А когда все хорошо, тогда цена на активы другая, она будет гораздо выше. Так что это всегда возможность. Если относиться к этому так, то все будет замечательно. Мне кажется, что там прям вот по натуре это люди-игроки. То есть не те, кому нужна вот стабильность и вот четко, а они играют, им интересно, что, как это работает. Знаешь, что могу сказать? Вот и по своим наблюдениям, да, и по мнениям экспертов. Понятно, что я в этой каше теперь варюсь, мне это все интересно, я постоянно читаю, поддерживаю, так сказать, свой уровень. Все это зависит от того, с чем ты приходишь на фондовый рынок. Люди абсолютно разные, то есть у каждого свой характер. Кто-то выбирает трейдинг, это называется трейдинг. Это когда люди торгуют, купил подешевле, продал подороже, да. И вот эти быстрые действия, это точно не моя сфера. Я выстраиваю для себя инвестиционный портфель, то есть перечень тех бумаг, которые я хотела бы иметь. Я понимаю, что я покупаю в долгую, потому что именно в долгую растут, да, те же самые акции. И в этом случае совсем не обязательно быть таким игроком. Есть просто действительно свойство у человека, такого свойства характера, когда ему это интересно. Купить, продать, да, это точно не мой случай. И люди приходят на фондовый рынок в надежде очень быстро заработать. Я много видела и слышала трейдеров, которые рассказывают об успешном опыте. Я не сомневаюсь, что, возможно, они сейчас уже пришли к этому очень успешному успеху. Но я думаю, что мало кто из них расскажет о том, сколько они уже потеряли, да, на пути к этому. Потому что заниматься трейдингом, это надо иметь очень большой опыт. То есть всегда угадывать невозможно.
Это, знаете, вот, ну, как в любой профессии, есть насмотренность, да? То есть ты когда смотришь на график, ты уже понимаешь, вот, что там, в какую сторону, на твой взгляд, там эта бумага пойдет. А здесь нужен достаточно большой опыт для того, чтобы ты принимал более-менее верные управленческие решения. Кроме того, они работают тоже ведь с математическими моделями, они просчитывают риски, они умеют вовремя ставить, ну, это уже там детали, стоп-лоссы, там, тейк-профиты и так далее, с тем, чтобы грамотно управлять своими рисками. Вот я поняла, у меня был вопрос такой. Мне казалось, что вот если заниматься фондовыми рынками, биржей, что это нужно бесконечно сидеть за компьютером, за телефоном и смотреть графики. А есть просто два направления. То есть вот есть такое, где нужно смотреть, где дешевеет, где дорожает, и быстро реагировать на вот эти изменения. А есть покупка акций, да, и это все фондовый рынок. Это все фондовый рынок, да. Мгм. А вот когда я тебе сказала о том, что я выбрала для себя стратегию долгосрочного инвестора, я это делала совершенно осознанно и с той простой целью, что я бы не хотела ну, вот, посвятить весь остаток своей жизни сидению за компьютером, да, и вот отслеживанию этих цен. А поэтому я выбираю ту стратегию, по которой я однажды сформировала свой портфель, покупаю туда те бумаги. Есть такое понятие ребалансировка портфеля, то есть раз в полгода, раз в год ты усаживаешься, значит, какие-то активы продаешь, какие-то докупаешь, то есть приводишь его в ту структуру, которая для тебя ну, наиболее, так сказать, подходящая. Но это не требует такого времени, вот как если бы этим заниматься, вот как это делают трейдеры. Они живут, это их работа. Они в этом рынке живут, как говорится, от заката до рассвета и наоборот. А сколько вы времени посвящаете в день фондовому рынку? Нет, я не могу сказать, что я каждый день захожу в свои брокерские приложения, абсолютно. Конечно, я отслеживаю новости, то есть я каждый день читаю новости. Со своим брокерским приложением я работаю тогда, когда я завела туда деньги, мне надо что-то купить, да, по предварительно подготовленному списку. Тогда, когда я вижу, что какие-то просадки начинаются серьезные, и я понимаю, что у меня есть те активы, которые я хотела бы покупить подешевле. То есть это происходит не так часто, как, как кажется. Это круто, тогда не нужно что сидеть, да, но при этом можно всем этим заниматься. Конечно. А как вы определяете? Вот расскажите, я хотя закончила торгово-экономический университет, но расскажите мне механику. Я не понимаю, вот вы, например, кладете деньги, да, покупаете какие-то акции. А почему вам еще дают деньги? Ну, то есть за что? Потому что они ими пользуются. А зачем, если это крупные компании, у которых и так много денег, как вот, скажем, деньги каких-то частных людей могут поменять их ситуацию? Непонятно, как вот эта механика денег. На фондовом рынке мы уже обсудили, да, что есть три основных инструмента, которые интересуют частных инвесторов. Акции, облигации, фонды. Я не ставлю перед собой сегодня задачу такую прям просветительскую, далеко копать не будем. У меня курсы есть специальные на эту тему, да, где мы подробно это все рассматриваем. Если что, ссылка на курсы в описании к видео. Но каждый из этих инструментов имеет свои плюсы и минусы. Вот те же самые акции, они, значит, акционером. Вот когда ты приобретаешь даже одну акцию, ты становишься акционером компании, да? И с тобой делится компания частью своей прибыли. У каждой это своя доля. А почему это интересно компании? Потому что интерес к ее акциям повышает капитализацию самой компании, интерес к ней, да? То есть вот тот же самый, я, может быть, очень просто расскажу, сотрудник, большой сотрудник какой-то этой компании, это тот же самый директор, у него тоже есть какой-то пакет. Когда интерес к акциям его компании большой, он свой пакет может продать дороже, потому что цена на него больше. Да? Вот, может быть, достаточно просто, но тем не менее. Именно поэтому серьезные компании таким образом привлекают частного инвестора к себе, да, выплачивая те же самые дивиденды.
Что касается облигаций, я очень люблю этот инструмент. Раньше не понимала его, хотя вот еще на курсах, когда мы формировали свой портфель, и доля там была хорошая у меня облигаций. Но когда я пришла на тот же самый фондовый рынок, в первую очередь покупала акции, потому что это надежда на хороший рост. Да? У меня была длинная перспектива, моя цель 10 лет, и я понимала, что акции мне дадут хороший прирост. Когда ты начинаешь инвестировать в зрелом возрасте, у тебя маленький промежуток времени впереди. А это надо начинать делать гораздо раньше. Чем моложе человек, который начинает этим заниматься, тем меньшими суммами, да, вот ежемесячными, он может достичь больших результатов. Именно на длинных дистанциях хорошо работает сложный процент, который увеличивает ваш капитал. Могу вот рассказать на пальцах тот пример, который мы на курсе разбираем. Помните, я вам рассказывала историю, когда о том, чтобы прийти на фондовый рынок, больших денег не надо. Одна облигация стоит 1000 рублей. И сказала о том, что за год ты миллион не заработаешь, а за 30 лет заработаешь. Вот если ты начнешь откладывать по 1000 рублей в месяц, смешная сумма, практически каждый человек может это себе позволить, причем даже совершенно не заметит эту потерю этой 1000 рублей. За 30 лет ты накопишь 2 миллиона 280 тысяч рублей. Причем твоих собственных денег ты вложишь всего 360 тысяч, а почти 2 миллиона ты заработаешь в виде процентов. Причем я считала этот пример при доходности 10% годовых. Это та доходность, которую приносят самые простые консервативные инструменты в виде облигаций. То есть это реальная доходность, это вот не какая-то там поднебесная. Поэтому я говорю о том, что чем раньше ты начнешь, тем меньшими суммами ты можешь достичь хорошего результата. Если вы начнете откладывать по 5000 рублей ежемесячно, то за 29 лет вы можете накопить 10 миллионов рублей. Я думаю, что для многих эта цифра кажется просто очень такой недосягаемой, очень большой. Все реально. Ставка 10% годовых. Все в ваших руках. А вот если уже предприниматели зарабатывают много миллионов в месяц, и, например, у них есть свободными 1 миллион рублей в месяц, они могут, например, вложить на фондовый рынок, да, сколько вот с миллиона можно заработать денег? Если мы даже будем ориентироваться, вот я говорила на самые простые инструменты в виде облигаций, 10-12% годовых однозначно надежных эмитентов можно взять. То есть с 1 миллиона рублей, 120 тысяч в год однозначно можно заработать. Это вот случае. просто придет, да? Это получается плюс 10 тысяч рублей в месяц примерно. Условно говоря, да. Это самый простой консервативный инструмент. Есть и больше. Конечно. В данном случае я говорила только об облигациях, и я очень часто... И вот, кстати, на своем курсе «Азы инвестирования», где мы как раз обучаемся, да, вот что такое фондовый рынок, что такое инструменты, как формировать инвестиционный портфель, что такое инвестиционная стратегия, зачем она нужна. Вот все мои студенты становятся инвесторами, они сразу начинают получать пассивный доход, они покупают облигации по тому списку, который формирую я сама. То есть я подбираю сама надежных эмитентов, по этому списку они покупают эти облигации. Чем они хороши? Это инструмент, который дает доходность выше, чем вклады в банках. Они не дают таких просадок, как акции, то есть они никогда не упадут на 30% в цене. Они почти так же надежны, как те же самые вклады в банках. И от вас практически ничего не требуется. То есть вы один раз их купили, сидите в них до погашения. Когда закончится срок облигации, вам просто вернут эти деньги. Когда ты покупаешь облигацию, ты даешь в долг тому, кто тебе ее продал. Да? То есть эмитент, какая-то компания выпустила облигации для того, чтобы занять деньги на рынке. Для них это выгоднее, потому что это будет всегда дешевле немножко, чем если они обратятся за кредитом в банк. А нам это выгоднее, потому что это всегда больше, чем процент по вкладу, который дает банк. А какой самый большой процент? Вот есть маленький 10%, а большой? Свет, тут ведь гарантии нет никакой, да? Никто не знает будущего. Поэтому надо всегда внимательно смотреть на советы каких-то, так сказать, бывалых и профессионалов. Акции – это тот инструмент, который, как правило, хорошо растет на длинных дистанциях. Но говорить о каком конкретно проценте, какой процент прироста они дадут, я точно не возьмусь.
Если по облигациям мы можем просчитать, как по вкладам, да, то по акциям такого дохода я просчитать не могу. Вот кто мог предположить, что случится 24 февраля? Все было хорошо на фондовом рынке, да? То есть мы будущего не знаем. Но при этом вы все равно продолжаете. Вы понимаете, что это риски, но вот то, что, скажем, воображаемое будущее, которое может быть, оно сильно больше вас привлекает и даже заряжает больше, и нет тут страха потерять то, что вы вложили. Ну, во-первых, я научилась выбирать те инструменты, которые несут меньше риска, да. А, во-вторых, я уже говорила о том, что я абсолютно убеждена в перспективах нашего фондового рынка. Вы посмотрите, вот нас сейчас очень часто сравнивают с Ираном, который уже 70 лет живет под санкциями. Его банки уже 10 лет отключены от системы SWIFT. Его рынок за последние 5 лет, фондовый рынок я имею в виду, за последние 5 лет вырос в 16 раз. Это первая тема. Дальше. Вот по информации того же нашего Центрального банка, на счетах в банках, на руках у населения, то есть дома лежат деньги порядка 48 триллионов рублей. Вот последние цифры, которые я нашла. А сейчас на фондовом рынке на нашем 6 триллионов рублей средств физических лиц. То есть я понимаю, что Триллион — это вообще как? это много-много нулей. Это много миллиардов. Да, это, ну вот если ты начнешь, то есть миллиард, ты знаешь, да, миллиона 6 нулей, миллиард это 9 нулей, Да. триллион это значит 12 нулей. Вау. Вау. Я никогда не держала и не видела триллион. Ну, я тоже триллиона не держала и в руках точно, вот, но тем не менее, да. А как вы выбираете брокеров? Ну, есть критерии отбора. С брокерами там история примерно такая же, как с сотовыми операторами. Нельзя сказать, что один лучше, другой хуже. Мы же выбираем себе сотового оператора, ну, в зависимости от того, что нам удобнее. Кому-то удобнее, ну, кто-то много говорит, кому-то удобнее, чтобы был там интернет безлимитный и так далее. Вот здесь такая же прям примерная история. Надо выбирать то, что удобно тебе. Но в этом случае надо сначала понимать, да, с чем ты придешь, что для тебя важнее. Ты будешь много торговать, или ты так же, как и я, будешь долгосрочным инвестором. Я бы сориентировала на 3 таких крупнейших и важнейших критерия, по которым стоит этого брокера оценивать. Надежность, как правило, она определяется. Ну, вот у нас есть десятка крупнейших брокеров, я думаю, что надо, ну, вот из нее выбирать. То есть по количеству клиентов, по количеству денег, которые привели туда их клиенты. Полный перечень брокеров есть и на сайте Центрального банка, и на сайте Московской биржи. У них должна быть обязательно лицензия нашего Центрального банка. И чем крупнее компания, тем больше и лучший сервис она может вам предложить. А следующая тема, на которую я бы обязательно обратила внимание, это тарифы. При том, что они достаточно похожи у разных брокеров. У нас есть буквально там 2-3 крупных брокера, у которых тарифы отличаются 5-6 раз от всех остальных. А для тебя комиссия, которую ты будешь платить по сделке, тоже имеет значение, да? Ну, то есть вот там 30 рублей заплатить за сделку или 300 рублей, да? Ну, вот на это тоже стоит обращать внимание. И, разумеется, удобство. Для меня, например, что имеет значение? Удобство приложения, да, насколько мне удобно с ним обращаться, насколько мне удобно зачислять туда деньги, забирать оттуда деньги, да. То есть вот эти вот еще вещи. Как быстро работает служба техподдержки, когда ты кидаешь туда вопрос и должен получить на него быстро и компетентный ответ, да. Вот это вот 3 критерия, которые, на мой взгляд, по которым надо выбирать брокера. У меня на сегодняшний день 4 брокера. Вот со своими студентами я разбираю уже более подробно плюсы и минусы каждого, да. Могу сказать, вот это сильная сторона, у этого это сильная сторона. Но это уже ты проходишь этот путь путем, так сказать, собственных проб и ошибок. Но выбирать надо из крупнейших. Я в этом убеждена.
Ирина, расскажите о финансовой грамотности. Вы много лет проработали в Министерстве экономики, финансов. Какие выводы для себя сделали, что у нас в стране происходит с финансовой грамотностью? Вы знаете, на мой взгляд, вот как раз я сама экономист по образованию, всю жизнь проработала в таких околоэкономических темах, да, и могу с уверенностью сказать, что ни в ВУЗе, там, ни в школе, ни в какие-то последующие годы я не получала информацию о том, как управлять собственными деньгами. И я считаю, что актуальность темы финансовая грамотность, она, ее невозможно переоценить ни в масштабе отдельной личности, да, каждого человека, ни в масштабе целого государства. Почему я так говорю? Финансовая грамотность, вот что я вкладываю в это понятие, это знания и навыки, да, любого человека в финансовой сфере, в сфере финансов. Именно эти знания и навыки позволяют нам адекватно оценивать какую-то ситуацию совершенно конкретную, да, там в нашей экономике, в рыночной, принимать верные финансовые какие-то денежные решения. И речь идет ведь не только о том, чтобы мы грамотно управляли своими доходами, которые мы получаем ежемесячно, или там считали свой бюджет и правильно просчитывали там какие-то свои финансовые цели. Для любого человека важно формировать сбережения, управлять этими сбережениями, находить выгодные проекты, в которые эти сбережения, так сказать, отправлять и зарабатывать дополнительные доходы. Что еще хочу сказать? Посмотрите, как развиваются финансовые инструменты. Они вот, просто как грибы после дождя. Новые финансовые технологии. Мне кажется, те технологии, которые предоставляют сейчас наши банки, они вообще мало где в мире настолько развиты. И поэтому за этим надо успевать, иначе ты просто безнадежно отстаешь. И именно поэтому я говорю о том, что низкая финансовая грамотность населения однозначно будет сказываться вот, как сдерживающий фактор для развития экономики. Я уже сказала, что я точно не получала информацию о том, как управлять деньгами. И у меня, например, создалось такое впечатление, что нас просто не учили быть богатыми. Вы посмотрите, вот статистика о чем говорит наша, что у нас 2/3 населения не формируют сбережения. То есть люди живут от зарплаты до зарплаты. Так жили их родители, так живет их ближайшее окружение. Люди воспринимают это как норму. Да? Вот, с их точки зрения это нормально. А ведь это первый звоночек о том, что это мышление бедного человека. Потому что богатый человек, что он умеет? Он умеет не только зарабатывать, он еще умеет сохранять, и он умеет приумножать. Кто нас учил этому? Вот. Поэтому, когда я впервые услышала, у меня было такое предложение в 2022 году, на меня вышел один из наших вузов, и они попросили меня что-то почитать. А я как раз была вот на волне этих инвестиций, мне так это все увлекало. Я в блоге своем только вот информацию писала про инвестирование. Но чем больше я думала, тем больше я понимала о том, что начинать надо не с этого. Надо начинать с финансовой грамоты. Надо сначала привести в порядок свои финансы. Надо сделать так, чтобы твои доходы превышали твои расходы, чтобы у тебя появился вот этот источник инвестирования. Да? И только потом ты уже шел и искал варианты применения этих сбережений. А с учетом того, что мы с вами говорили, что 2/3 населения эти сбережения не формируют, с чего надо начинать? Финансовая грамота. И вот с тех пор, я нескромно так скажу и заявляю об этом, я вижу свою миссию в том, чтобы доносить эту информацию о финансовой грамотности до людей. Я вижу, у меня уже, прошел не один курс, не один поток этой финансовой грамотности, как люди меняются, как меняется их мышление, какие они открытия делают для себя во время этого обучения. В общем, считаю, что это очень важная тема, которая не помешает никому. Еще, наверное, знаете, какой немаловажный аргумент приведу. Вот когда я говорила о том, что люди живут в основном от зарплаты до зарплаты, среди моих знакомых, среди тех, кто приходил ко мне, да, среди моих клиентов,
Люди, которые живут от зарплаты до зарплаты, не обязательно те, у кого маленький доход. То есть достаточно много людей, которые имеют достаточно приличный доход и при этом живут от зарплаты до зарплаты. Так что тема финансовой грамотности, на мой взгляд, очень актуальна. И весь свой курс я выстраивала таким образом, чтобы вот когда я его вынашивала, да, это ж как дитё свое, да, вынашиваешь ты его, как оно там появилось. Моя задача была финансовая грамотность — это очень обширная тема. Это вот, ну, там целая вселенная, да, вот любое направление, которое не возьми, оно достаточно глубокое и широкое. А моя задача была собрать там только те инструменты, которые будут просты, полезны и которые однозначно приведут к деньгам. И, на мой взгляд, именно это у меня и получилось, да. По крайней мере, я вижу по обратной реакции моих студентов, что вау, вау, ну, здорово. А можете рассказать, с чего начать порядок в финансах? Ну, в двух словах это, конечно, очень трудно сделать, но если вот по большому счету, как-то очень коротко, как минимум надо свои финансы посчитать. Вот нищета, да, в моем понимании, это однокоренное слово «не считать». Я помню, когда вот я впервые попала на курс по финансовой грамотности, для меня было открытие, когда я посчитала свой бюджет. Я его никогда не считала, да? Бюджет. Ну, сколько у тебя доходов приходит и куда ты их тратишь. Ну, для тебя совершенно очевидно становится, куда эти деньги вообще уходят. И ты думаешь, вот это да. Вот. То есть начинать как минимум с этого. Задача вот всей финансовой грамотности, если вот коротко, сначала понять, где ты находишься. Для этого есть технология, то есть ты считаешь свой капитал. Точка А. Определить цель, чего ты хочешь, да, это точка Б. И выстроить план из точки А в точку Б. Вот если это коротко. У меня, честно, вообще не получается экономить. Я очень стараюсь, но у меня вообще не выходит. Одна из последних историй, мы ехали тоже после съемок, и мы доехали до Макси, и я смотрю, на такси высокий спрос. Там доехать до дома было что-то около 600 рублей. Я думаю, так, все, я вообще-то экономлю. Я структурирую свои финансы, поэтому мы сейчас подождем, пока спрос на такси будет меньше, и мы поедем. И у меня дочь говорит, мам, пойдем зайдем на эскалаторе покатаемся. Я говорю, пойдем. Мы катаемся на эскалаторе, она говорит, я хочу мороженое. И стоило больше очень. Мы идем, покупаем мороженое, там по 2 шарика на двоих. 400 рублей. Потом мы катаемся по эскалатору, она говорит, хочу в магазин. Мы заходим в магазин, она берет косметичку, и я смотрю, эта косметичка, там еще несколько косметичек, 1000 рублей стоит. Я говорю, дочь, смотри, тут есть косметички за 300 рублей. Она говорит, нет, мама, я хочу вот эту косметичку с котиками. Я говорю, ну смотри, тут тоже есть с котиками. Нет, мам, я хочу вот эту косметичку с котиками. И в итоге я потратила больше даже, нежели просто если бы я ехала на такси с высоким спросом. И вот у меня тяжело получается вот как-то. Я как начинаю экономить, я начинаю еще больше тратить. Ты знаешь, мне вообще не нравится слово «экономить», да, потому что оно нас загоняет вот как раз в какую-то эту ситуацию, ну, такой безвыходности. Вот начинаешь себя тоже жалеть, Да. думаешь, ёлы-палы, ну один раз живешь, да? Да. Вот, и поэтому мне больше нравится вариант там, целесообразно оптимизировать, вот как-то вот таким вот образом. Согласись, что у каждого, я знаю это по себе, есть такие расходы, которые вот, ну, просто бездумно. Ты выбрасываешь... деньги — это энергия. Ты выбрасываешь свою энергию. Когда ты начинаешь к этому более осознанно подходить, когда ты... Меня, например, очень сильно вдохновляют мои финансовые цели, и вот это действительно важно, эти цели раскопать. Ты понимаешь, какая у тебя звезда впереди, ты можешь себя остановить и сказать, да ну я, эту косметичку, я точно без нее обойдусь. Но это вот степень осознанности однозначно должна присутствовать. Я вижу, то есть те люди, которые ко мне обращаются как клиенты, с которыми я общаюсь на вот всяких разных бесплатных мероприятиях,
люди либо не обладают никакими знаниями, да, в этой сфере, либо, если даже не обладают этими знаниями, они этого не делают. То есть это все равно говорит об уровне осознанности. Да? Либо я поступаю как взрослый человек и беру эту ответственность на себя, либо я веду себя как ребенок, да, и позволяю себе все. Ну, это дело выбора каждого человека. Еще мне очень нравится тема, знаешь, вот даже недавно пост такой публиковала. Знания невозможно отдать, знания можно только взять. Как бы я ни хотела отдать свои знания, да, тем, кто в этом нуждается, я понимаю, что люди с небольшими доходами, если бы они обладали этими знаниями, да, их жизнь поменялась бы кардинально. Но я их не могу отдать, пока у них нет этого запроса. Этот запрос должен появиться внутри у человека. Он должен сам захотеть прийти и взять. Но вот есть еще другое мнение. Говорят, что не надо считать расходы свои и на что вы тратите. Типа лучше еще больше зарабатывайте. Я тоже придерживаюсь такого мнения, когда вот на своем курсе мы проходим эту тему, да, как оптимизировать свои расходы, как увеличивать доходы. Я всегда говорю о том, что если доходы небольшие особенно, да, и оптимизировать там особенно нечего, сосредоточьтесь на другом. Ищите, каким образом увеличивать доходы. Это ваша тема. Иначе вы будете всю жизнь считать свои копейки. Да? Поэтому тема увеличения доходов актуальна при любом доходе. А вот когда приходят люди к вам на курс по финансовой грамотности, они вам все рассказывают, сколько зарабатывают, какие у них расходы, как вы с ними работаете? У меня курс выстроен таким образом, что у меня такое своеобразное анкетирование, да, то есть есть перечень вопросов, на которые я хотела бы получить ответы для того, чтобы понимать, какая конкретная аудитория ко мне пришла. Поэтому буквально на первых занятиях я понимаю про каждого студента, что он из себя представляет. Потому что базовую информацию он мне дает. Кроме того, после каждого урока у нас есть домашнее задание. Да? То есть мы проходим какой-то инструмент, и человек должен этот инструмент применить на себя, просчитать свои деньги, потому что это касается конкретно твоих денег. Ты узнал новый инструмент? Давай, считай, да? Вы рассказывали мне историю за кадром про девушку, она уже получает пенсию, про женщину, которая не ездила в отпуске вроде, и вот она, когда вы обучили ее финансовому рынку, инструментам финансового рынка, то она смогла поехать в Египет, в 4- или 5-звездочный отель, она отдохнула и была невероятно вам благодарна, да? Хотя у нее тоже в голове было, что это невозможно. Это была история про мою самую первую клиентку. Совершенно неожиданно она ей стала. Это была моя знакомая женщина. Мы не были знакомы настолько близко, но у нее было большое желание начать инвестировать, а у нее большое желание отдать свои знания, да, которые у меня были. И мы пересеклись. То есть я была готова абсолютно бесплатно оказать ей все эти услуги, но только увидеть результат какой-то. Ее пример тогда меня очень сильно вдохновил. Там была история такая. Взрослая женщина с небольшим доходом, и сбережений у нее на тот момент было всего 20 тысяч рублей, и ситуация еще отягощалась тем, что у нее была ипотека. То есть все, что она зарабатывала, уходило, текущие расходы, гасила ипотеку и текущая жизнь. То есть рассчитывать больше не на кого. И такая достаточно печальная была история. Но человек хотел начать инвестировать. Мы с ней сформировали портфель, мы с ней завели деньги на брокерский счет. Первую покупку, которую мы совершили, это было $100, помню, да. И сколько было восторга, и у меня, у ее по этому поводу, да, спустя буквально 3 месяца мы с ней пересеклись, и она мне показывает свое брокерское приложение и свой счет в банке. Там суммы увеличились в разы. Меня тогда, помню, это настолько удивило. То есть просто у человека фокус внимания переключился на эту сферу, да? Она стала совершать взрослые поступки. Она там обошла банки по поводу того, можно ли там эту свою ипотеку, как-то там, может быть, перекредитовать под меньше процент и так далее. Но мне кажется, что самое главное, я это уже потом осознала, то есть произошел такой сдвиг в мышлении, в сознании у человека. Она просто направила, свое внимание в эту сторону и стала совершать конкретные действия. То есть где-то она останавливала себя перед неразумными покупками, где-то она поняла, что тут я могу заработать побольше, да.
И в конечном итоге все это привело к тому, вот, а потом она мне рассказывала, уже я не помню, сколько это времени прошло, что она съездила отдыхать как раз вот в пятерку, только я не помню, это был Египет или Турция. До этого она всегда ездила только в кредит, понимаешь? У нее не было возможности поехать отдыхать, она всегда под это брала кредит. А тут она поехала за своей в хороший отель. Ну, то есть для нее это был такой вот, ну, полет в, не знаю, в стратосферу. И для меня тоже, потому что изменение в сознании, мне кажется, это гораздо важнее, чем просто приход к тебе денег. Была такая история. Да, ну, мышление сначала мы вот тут перестраиваемся, да, а потом уже и в жизни какие-то инструменты, и все подтягивается. У вас тоже на курсе есть какие-то уроки по мышлению сознания? А, Или вы сами работаете с этим? Знаешь, Свет, я для себя с удивлением нахожу, и чем больше занимаюсь этой темой, тем больше удивляюсь тому, насколько много финансовой грамотности, там, психологии. Вот я говорила о том, что на одном из первых уроков мы раскапываем финансовые цели. Нам давали такую практику, когда я сама проходила обучение. Это действительно психологическая практика. Но именно она позволяет раскопать то, что для тебя важнее вот на уровне твоей души. То есть это будут не материальные вещи, да, там не айфоны, машины, там, я не знаю, какие-то там еще яхты. А вот когда ты раскопаешь то, что для тебя важно вот для твоей души, вот тогда эта цель становится такой очень мотивирующей и вдохновляющей. И, ну, вот я уже говорила о том, что очень много какой-то психологии в этом деле. То есть однозначно мышление, ну, согласитесь, вот я думаю, каждый буквально человек может найти в своей голове кучу ограничивающих убеждений, да, по отношению к деньгам, по отношению к богатству. Ну, и там, нежели богато не стоит начинать, все богатые жулики, да, там, денег честно не заработаешь. У нас так много этих установок. Без изменения мышления невозможно, ну, чтобы деньги появились в твоей жизни. Как правило, мы на уровне подсознания сами перекрываем себе этот денежный поток вот именно этими нашими установками. Поэтому, разумеется, я говорю о том, что когда ты начинаешь совершать вот эти вот действия маленькие, да, вот проходя тот же самый мой курс, ты через внедрение новых финансовых привычек меняешь свое мышление. То есть деньги начинают к тебе приходить, ты начинаешь по-другому к этому относиться, ты становишься более уверенным, более спокойным, да. Ну, не знаю, вот очень они переплетены между собой, эти две сферы. Я в этом глубоко убеждена. Вы ведь абсолютно не похожи на бабушек многих, которые у нас, например, в стране. И вот где начался ваш сдвиг в сознание, мышление? Это вот именно с фондовым рынком началось? Вы же уже тоже, у вас дети есть и внуки, да, ведь уже есть? Внук. Ага. Да. Ну, мне трудно сказать, что это где-то с чего-то началось. Я думаю, что потребность, наверное, она была всегда. Я говорила, что сберегать я могла всегда. Это вот, наверное, вот в семье, как правило, да, прививается. При том, что ну, вот нас воспитывал, например, один отец. Я осталась, у меня был еще младший брат. Мы остались без матери, мне было 8, ему было 1,5. Да, и нас воспитывала бабушка, это мать моего отца, и отец. Но, тем не менее, он зарабатывал один, содержал всю нашу семью, но деньги у нас были всегда. Ну, то есть это вот как-то вот в семье, да, наверное, в первую очередь формируется. Но для меня было каким-то своеобразным открытием, вот когда я еще работала в Министерстве финансов, во время прямо рабочего дня нам устроили вот курсы по финансовой грамотности. Там, не знаю, там 2 раза в неделю спикер онлайн читал нам какие-то вот вещи. И для меня были тогда вот своеобразные эти открытия по поводу того, что фондовый рынок – это однозначно то, что мне может быть интересно с точки зрения получения пассивного дохода, что как замечательно работает сложный процент. Может быть, когда-то в годы свои университетские я об этом и слышала, но вот оно как-то в моей голове не зафиксировалось. А здесь я совершенно четко поняла, что это та вещь, которую надо обязательно приручать. Сложный процент всегда работает на хозяина своих денег. Это очень важно осознавать. Мне очень понравилась фраза, ее приписывают Альберту Эйнштейну. Он говорит, он называл, значит,
сложный процент вообще называют восьмым чудом света. Про него он говорил так, что те, кто его понимают, его зарабатывают. Те, кто его не понимают, его платят. А вот на моем курсе, опять же, «Азбука финансов», мы проходим, мы разбираемся, чем отличается хороший кредит от плохого. И я вижу по реакции студентов, ну, вот моих учеников, многие говорят о том, что если бы мы знали об этом раньше, то есть вот этих кредитов в моей бы жизни точно не было бы. Вот финансово независимой вы стали, какие изменения у вас в жизни произошли? Слушай, ну, во-первых, когда я узнала об этой финансовой независимости, то есть это когда можно говорить о финансовой независимости? Когда твой пассивный доход обеспечивает полностью твое текущее содержание. Да? То есть тебе приходят деньги, на которые ты можешь безбедно жить. И это называется финансовой независимостью. Почему? Потому что это дает свободу выбора. Ты можешь заниматься тем, что тебе интересно по-настоящему. Да? То есть вопросы твоего содержания уже решены. Именно эта тема меня в свое время вдохновила прийти на этот фондовый рынок. Я поняла, что пассивный доход – это то, что мне нужно. И вы теперь и других обучаете. Конечно, вот когда я тоже когда-то даже такой выкладывала пост, я вдруг осознала, что я как родник. Информация в меня приходит, я не могу молчать. То есть я должна ею делиться. Да? Именно поэтому я стала выкладывать, сколько получается, 1,5 года назад. Я первый свой пост опубликовала 1,5 года назад. Это вам было 56? Да, это был конец 2021 года. Я тогда тоже очень сильно шагнула в свой страх. Вы представляете, человек взрослый, который большую часть жизни проработал в организациях, не приветствующих открытость, да, государственных организациях, выложить пост, заявить всему миру о том, что я специалист в финансовой грамотности, для меня это было сродни подвигу. И этот подвиг я совершила. Вот с тех пор прошло 1,5 года, молчать не могу до сих пор, да. То есть я по-прежнему об этом говорю. То есть в конечном итоге пришла к тому, что на сегодняшний день я автор 2 курсов. Первый курс по финансовой грамотности, которого я считаю, что надо начинать, и второй – это азы инвестирования для начинающих инвесторов. Еще есть у вас «Инвестируй с наставником». Но это не курс обучения, это скорее продукт, предназначенный для тех людей, кто точно не пойдет учиться, да? Который обладает серьезными денежными ресурсами, который бы хотел как минимум защитить их от инфляции, а лучше еще приумножить. Да? Вот для таких людей родился проект «Инвестируй с наставником». Там я как раз за руку поведу человека от формирования цели, формирования инвестиционного портфеля до приобретения этих активов. Круто. И вот по поводу суммы. Вот чтобы зарабатывать 40-50 тысяч пассивно в месяц, сколько нужно денег? Отложить или прийти с этим? Как посчитать капитал? Я сейчас приведу самую простую формулу. На своих курсах мы немножко более сложную используем, но здесь все просто. Вот смотри, ты хочешь получать, например, 50 тысяч пассивного дохода в месяц. Это значит, что в год тебе надо 600 тысяч рублей. Это понятно, да? 50 умножили на 12, там 4 класс, наверное, да? Вот, 600 тысяч рублей. А чтобы получать 600 тысяч рублей, какой капитал нам нужен? Если наш капитал приносит 10% годовых, я уже говорила о том, что это вполне реальная цифра, даже если вы будете покупать просто облигации. Ну, самый простой и надежный инструмент. Тебе потребуется капитал 6 миллионов рублей. И если ты гениальный инвестор и можешь зарабатывать 20% годовых, то капитал тебе потребуется всего 3 миллиона рублей. Вот примерно такой расклад. Мы можем оставить эту формулу для зрителей вот нашего интервью. У меня она есть в слайдах. Да. Ну вот у меня, знаете, вот расскажите, что в моем мышлении, может, вы сможете. Но вот я думаю, так, а вложу ли я 3 миллиона для того, чтобы зарабатывать 50 тысяч пассивно в месяц, и как бы, возможно, эти деньги потеряются. Вот, то есть у меня как будто бы такое прям, ну, у меня страх появляется, а внутри меня выходят вот эти какие-то чертики, которые светули, лучше что-нибудь другое купить.
Свет, я уже говорила о том, что, на мой взгляд, фондовый рынок именно поэтому не имеет альтернативы, что, во-первых, он дает доходность выше, чем доходность на вкладах в банк. Во-вторых, он предлагает очень широкий спектр инструментов. Ты можешь подобрать именно то, что подойдет тебе. Вот мне очень часто задают вопросы, ну, а какие активы советуете покупки? А на самом деле можно понять, что конкретно подойдет тебе, только когда вот я вначале, вот если бы ты мне задала этот вопрос, я бы сначала спросила тебя, Света, какая у тебя цель? А какой срок твоей цели? А давай мы определим твой риск-профиль, то есть твое отношение к риску. И только после этого я могу сказать, какие инструменты тебе надо взять, чтобы твой риск потери был минимальным, и чтобы ты зарабатывала, а не теряла. Но всегда можно найти те инструменты, на которых ты не будешь терять. Вот я считаю, что ну, меня удивляют люди, как начинают инвестировать. То есть открыть брокерское приложение вообще не проблема, да? Скачал, вот оно у тебя, пожалуйста. Деньги зачислить тоже не проблема. И начинают покупать, совершенно не понимая, что делают. Очень многие покупают, сейчас очень много всяких разных телеграм-каналов, где дают сигналы. Это платное удовольствие, то есть подписываешься на канал, платишь денежку, и тебе дают сигналы. Вот сегодня покупаем это, там, держим вот до такой-то суммы и так далее. Вот, и, на мой взгляд, это как раз больше риск потерять. Какой-то человек посторонний дает тебе сигналы. Терять-то ты будешь свои собственные деньги, да? Ну, а мозги-то твои где были, если вот случится что-то? Кто-то подключает автоследование, да? Кто-то выбирает там деньги в управление. Ну, каждый тоже делает свой выбор, свое решение. Я предпочитаю покупать то, что мне понятно, с тем, чтобы не потерять. Даже вот основные выводы, которые я сделала после кризиса 2022 года, были именно такие. Когда я увидела, что мои бумаги просели там на 30%, первое, о чем я подумала, а почему это так произошло? И я поняла, что я совершала ошибку, которую совершают все начинающие, ну, львиное, наверное, большинство начинающих инвесторов. Я покупала акции в надежде на большой рост. Хотя совершенно точно понимала, что не львиную, большую часть в инвестиционном портфеле должны составлять облигации. Именно они защищают твой портфель от вот таких больших просадок и дают практически гарантированную доходность. Понимаешь? То есть выбор инструментов определяет наш риск. Если мы выбрали хорошие, надежные инструменты, все будет хорошо. Так, еще вот акции от облигаций. Чем отличаются? Акция, это, вот я уже говорила, что если ты купила акцию какой-то компании, ты стала ее акционером. То есть ты стала участником этого бизнеса. Это бизнес. Неважно, что он там делает. То есть «Газпром», мы знаем, чем занимается, там Сбербанк, мы тоже знаем, чем занимается. Но мы таким образом покупаем бизнес. И для нас должно быть важно, каково финансовое состояние этого бизнеса, какие у них перспективы. Когда мы покупаем акции, мы становимся акционерами. То есть мы входим в этот бизнес. Да? Мы понимаем, какой конкретный бизнес мы купили, и для нас должно быть интересно, что происходит с этим бизнесом, какое финансовое состояние у этой организации, какие перспективы у нее, да, в дальнейшем. Когда мы покупаем облигации, мы, по сути, даем наши деньги в долг тому, кто эти облигации выпускает. А я уже говорила о том, что компании очень часто выпускают облигации, то есть им нужны деньги на производство, какую-то на свою деятельность. А в банках, как правило, кредиты это дороже будет. То есть выпустить облигации для компании это будет дешевле, чем взять кредит в банке. Поэтому они выходят с таким предложением на рынок. Для частных инвесторов облигации интересны тем, что они дают доходность выше, чем вклады в банке. Да? Поэтому вот таким образом. И по облигациям ты получаешь регулярный доход в виде купонов, по акциям дивиденды. Я тоже говорила, почему их выплачивают акционеры, потому что интересно поднимать стоимость компании. А по облигациям, это, знаешь, это как плата за то, что ты эти деньги дала в долг, тебе его вернут в конце срока, и кроме этого еще тебе выплачивают твой доход, процент. Я прям восхищаюсь вами, сижу. У вас все хорошо с женской частью, очень женственно. И так много мужества, так много силы. И стать блогером в 56 лет. Но вы первая, кого я вижу такую женщину. И я восхищаюсь вами, правда.
Спасибо, Свет, мне это приятно. Расскажите, какие у вас сейчас цели, мечты на ближайшие несколько лет? Ну, про свою главную финансовую цель я вам уже рассказала. Да, то есть я хотела бы обеспечить себе вот такой вот стабильный денежный поток, который бы позволял мне достойно жить до конца моих, значит, дней на земле. Что касается каких-то других желаний и мечт, ну, разумеется, они у меня есть. И мне кажется, что именно вот последние 2 года вообще были какими-то волшебными в моей жизни. И вот я уже 2 года как официально на пенсии, и могла позволить заниматься только тем, что мне интересно. Я, например, впервые осознала, насколько важно мечтать, желать, составлять этот список желаний. Они действительно пришли в мою жизнь. У меня была вот когда-то весной я делала себе такое открытие. В конце прошлого года я проходила какой-то марафон по желаниям, и мы составляли список мечт, своих желаний на 23-й год. Случайно я совершенно нашла этот список когда-то вот весной и стала смотреть, что 30% из них исполнились, и там, я уж не помню, 10% вот в стадии, вот просто подходят к своему завершению. И у меня был такой эффект: вау, это работает, да? Вот, и я точно знаю по своей финансовой цели, что это реально работает. Моя цель стала просто за шиворот тащить к своему исполнению. Те же самые деньги на ее реализацию стали приходить с неожиданных для меня сторон. То есть там, где вот я уже, например, считала, что вот я потеряла эти деньги, да, что там мне точно не вернут, они чудесным образом, допустим, пришли. И я понимаю, что это делает моя финансовая цель. Так что они у меня есть, это точно. И постоянно обновляются. Расскажите ваши секреты. Вы в 58 выглядите шикарно. Мгм. В чем секреты молодости, стройности, здоровья, энергии? Ну, я думаю, что больших каких-то секретов у меня нет, это точно. Мне кажется, по крайней мере, по моим наблюдениям, я вижу, что хорошо выглядят с возрастом люди, у которых есть какое-то любимое дело, которым интересно то, чем они занимаются, у которых горят глаза, у которых есть интерес, да, то есть любопытство к чему-то. Вот для меня это, мне кажется, самый главный фактор. А у меня это есть на сегодняшний день любимое дело, которым мне нетрудно абсолютно заниматься. То есть у меня нет ощущения, вот даже когда я курс писала, это достаточно такая муторная работа, да, то есть сначала там структура какая-то это вырисовывается, потом начинаешь наполнять, там читаешь разные учебники, твоя задача там сделать это вот достаточно каким-то простым, доступным языком. Ты сидишь, ну, условно говоря, от зари до зари, да, там можешь возвращаться с работы, думаю, блин, уже, значит, вечер, а я тут еще вот... Но не было ощущения, что я так устаю. Я думаю, что это связано именно с тем, что ты занимаешься тем, что тебе интересно. Да? Нет проблем, есть задачи, нарезаешь себе, так сказать, план действий и действуешь по нему. Что еще могу сказать? Ну вот я девочка. Независимо от возраста, считаю, что девочки, они призваны радовать глаз. А я такая, я люблю наряжаться, там вот почистить перышки, выйти в люди, как говорится, да. Это мой вариант. У меня много нарядов, у меня масса аксессуаров, там сумочек, платочков. Это все про меня. А потом мне удалось, это случилось в 2017 году, когда я приняла решение, что я буду стройнить. Мне удалось, в общем, в общей сложности скинуть 15 лишних килограммов. Я считаю, что это вот тоже мое достижение, я очень им горжусь. И сравнивая свои фотографии там, в 50-летнем возрасте и сейчас, я понимаю, что сейчас я выгляжу лучше, чем тогда. Вот. Ну, все, наверное, все мои секреты. А стройнеть как начали? Диета, питание? Ты знаешь, начала неправильно, начала с диеты, да, то есть я очень поменяла свое питание. Я стала слушать всяких там нутрициологов, ну, то есть я откорректировала свое питание. В моей жизни появилась физкультура, чего не было никогда раньше. Я надеялась через физкультуру, в общем, расстаться с лишним весом, но
я через нее получила другое. Я получила энергию, да, ну, там прямо вот, ну, то есть ты можешь горы свернуть, когда ты начинаешь просто двигаться. В моей жизни появились дыхательные упражнения. Никогда этого раньше не делала. Я до сих пор, вот, ну, сейчас мы живем на даче, а весь зимний период мы тут живем недалеко, я каждый день гуляю в парке. У меня это всегда, я гуляю одна, ну, дыхательные упражнения совершаю. Я понимаю, что таким образом я получаю энергию. Сколько лет вы с мужем вместе? Ну, у нас такая интересная история. Мы женаты уже почти 37 лет, осенью будет 37 лет. Но мы учились с ним в одном классе еще 10 лет до этого. То есть мы из одного поселка, мы здесь в республике Коми, родились оба, а 10 лет учились в одном классе. И когда нам было по 21 году, мы поженились. Он вернулся из армии. Вот. Ну, там была такая интересная история еще. То есть у нас класс-то был небольшой, я не помню, 24 или 25 человек, и из этого класса получилось 3 семейные пары. Вот они все мы до сих пор женаты. Такая история у нас. Но я спрошу, секреты счастливых отношений и долгих. Ты знаешь, я не могу сказать, что я обладаю какими-то секретами, и там, готова с ними там, поделиться. Сначала у меня, во-первых, у меня муж тот человек, который вот с самого начала нашего брака я почему-то считала, что вот это было послание такой вселенной, как компенсация за то, что у меня не было матери. Я считала, что мне достался лучший мужчина на земле. Он очень много делал для меня и делает до сих пор. Он очень надежный человек. Вот мне кажется, что для мужчины это вообще очень... Ну, для меня, например, это очень важное качество. Надежность этого человека. Он ведет себя по-мужски даже в мелочах. То есть вот подать руку, взять сумку, не знаю, там открыть дверь. Независимо от того, что мы прожили с ним, так сказать, 37 лет вместе, это всегда присутствует. Вот пошли мы за грибами там позавчера. Значит, преодолеть надо препятствие, значит, он обязательно мне подаст руку. И когда я туда спускаюсь, и когда я оттуда вылезаю. Это вот часть этого человека. Он очень такой педант. Он не то что педант, наверное, перфекционист. Он делает очень качественно. У него золотые руки. То есть все, что он делает очень хорошо и добротно. Поэтому с большим очень уважением к нему. А потом, спустя там, значит, сколько там лет, вдруг я осознала, что ему-то как повезло с женой. Вот, да, нескромно сказала я. Я всегда на позитиве. То есть я легко подстраиваюсь под новую ситуацию. Я достаточно легко иду в новое. Проблемы не придумываю. Если уже даже что-то наваливается, то есть решаю по мере, так сказать, поступления. В панику не впадаю. Так что, в общем, секретов не знаю, но просто хорошо вместе, наверное. Вот и все. А вот как на фондовом рынке, были ли у вас кризисы в ваших семейных отношениях? Ну, знаешь, мне кажется, ни одна семья, наверное, не переживает. Вот нет абсолютно каких-то идеальных, да, таких вот гладких абсолютно историй. Конечно, были какие-то и сложные, может быть, моменты, но никогда не приходило, ну, по крайней мере, за него, конечно, ручаться не могу, в мою голову мысль о том, что вот надо развестись с этим человеком. Ну, такого в моей голове точно не было. Может быть, просто я еще думаю, вот и мы тоже вчера, я приехала только со съемок, и мы там на катере, значит, плавали, и вот я захожу туда, и там он шатается, и там парнишка, но он даже руку не подаст, и когда мы доехали уже до другого берега, я выхожу, опять лодка качается, и мужчина, но он уже взрослый, он прям с горки побежал для того, чтобы руку подать, а парнишка, ну, как-то у него это не было. Я говорю, слушай, ты вообще, что ли, не хочешь быть никогда женатым человеком? Ну, важно научиться как-то, ну, ухаживать в целом за... Ну и согласись, да, вот эта вот забота, любовь, внимание, она же в мелочах. Она ведь не в том, чтобы там рано утром под окном он там стоял у тебя с серенадами. Гораздо важнее, вот мы живем на даче все лето, и весь июнь так было холодно. Мы топили печку по 2 раза в день, да, и, допустим, утро начиналось с того, что у меня муж вставал пораньше, пойдет, печку затопит. И я, когда высовываю свой нос из-под одеяла, а там уже тепло. То есть вот идет этот треск этого, да, огня там в печи, уже труба теплая.
То есть, ну вот в этом, наверное, вот в этих мелочах, да, и ты думаешь, как здорово, что он у меня есть. Я бы к вам с мужем просто на курсы жизни бы еще пришла. М, Ты знаешь, ну, не знаю, не зря же говорят, что все счастливые семьи счастливы одинаково, а все несчастные, каждый несчастно по-своему, да? Но я думаю, что это выбор быть счастливым человеком. А, ну, однозначно. Я тоже абсолютно убеждена в том, что вся наша жизнь — это результат наших выборов. Ежедневных, ежесекундных, да? Что ты выбираешь, там, придя с работы уставшая, расслабиться, глядя в какой-то очередной сериал, или тебя там увлекла, не знаю, там, курс у Автуховой по финансовой грамотности, пойду-ка поделаю домашнее задание. То есть это же твой выбор, твой выбор. И поэтому то, как ты живешь, это только результат твоего выбора. Да. А можете пожелать нашим зрителям, что вы хотите сказать для них, для тех людей, которые живут от зарплаты до зарплаты, для тех, у кого уже много миллионов на счетах, кто зарабатывает хорошо и богат. Можете пожелать им то, что чувствуете, то, что хочется сказать? Ну, это совершенно разные, да, будут пожелания для тех, кто живет от зарплаты до зарплаты. Друзья, если у вас ситуация, в которой вы живете от зарплаты до зарплаты, на мой взгляд, первое, что важно сделать, это понять, принять, осознать, что то, как вы живете, это результат только вашего выбора. Вы сделали все для того, чтобы жить так, как вы живете сейчас. Как только вы это осознаете, значит, у вас есть возможность двигаться дальше. Следующее, что надо сделать, это начать совершать действия. Действия в ту сторону, в которую вы хотели бы. То есть надо определить, чего хотите, и начинать совершать действия в эту сторону. Я, безусловно, советовала бы таким людям начинать с финансовой грамотности. Приходите на мои курсы. Вы научитесь распоряжаться собственными деньгами, вы научитесь ими управлять, вы, внедряя новые финансовые привычки в вашу жизнь, вы обеспечите приток денег в вашу жизнь. А что касается тех людей, у которых уже много денег, Да. для тех я бы посоветовала... Вот для чего мы приходим на фондовый рынок? Мне кажется, что первое, о чем надо думать, это о том, чтобы защитить свои сбережения от инфляции. Я могу привести буквально пару цифр. За последние 20 лет в нашей стране инфляция составила 8,5% годовых. Да? Это в среднем в год. В прошлом году, мы все помним, цифра была 12%. Что это означает? Это означает, что если ваши деньги лежали дома или на каком-то счете без процентов, вы просто теряли эти деньги. Часть ваших сбережений отгрызала инфляция. То есть сумма, которую вы отложили год назад, через год становится гораздо меньше. То есть вы на нее просто меньше можете купить. Поэтому защищайте ваши сбережения от инфляции, погружайтесь в финансовую грамотность, начинайте инвестировать, формировать свой капитал. Обязательно пусть появится в вашей жизни пассивный доход. Тот доход, который не требует от вас вашего времени, но который обеспечивает денежный поток, способный закрывать все ваши первоочередные нужды. У нас сейчас мир сильно меняется, и у нас уже нету... Точнее, мир сильно поменялся уже. И сейчас очень важно совмещать и духовное, и материальное. Одно без другого не работает. Есть люди такие отлетевшие духовно, и нет материальности, это плохо тоже. А есть только материалисты. И как бы вот когда совмещается духовное и материальное, получается цельность, и там много радости, счастья. Ну, нас отправили вообще на эту землю для того, чтобы мы проживали счастливую жизнь. И я честно думала, что у нас с вами получится сегодня материальная беседа про деньги, про финансы, про материальность, но получилось и духовное, и материальное,
И с вами очень тепло, душевно было. Я безумно благодарю вас за то, что вообще вы есть такая, что есть такие люди в Сыктывкаре, что вы передаете эти знания, не держите в себе, вы вдохновляете других людей. Я думаю, вы многих женщин вдохновите своим примером. И как вообще, как вы живете, какие у вас мысли, это потрясающе. Я благодарю вас. Спасибо вам за ту информацию, которую вы сегодня дали. Друзья, если вы хотите больше взаимодействия с Ириной, то переходите по ссылке в описании к видео. Там будет личная страничка Ирины, ссылка на курсы. И финансово грамотно просвещайтесь, инвестируйте. И благодарим вас за просмотр, за ваши лайки, комментарии, репосты. Ирина, кстати, сказала, что она ответит на все ваши вопросы, которые вы будете задавать под видео. Поэтому не стесняйтесь, пишите, если чего-то не знаете. Это нормально. Мы все чего-то не знаем. Это было новое интервью на канале Комилов. Ждите новых выпусков. С вами сегодня была Ирина Автухова и Светлана Макарова. Спасибо и до новых встреч.